Глава 20. Ведьмин костер. Город Телеев, север графства Анабрун, 16 лет назад. «Да, теплый прием», — отметил Маркус, стряхивая с плеча замшевой куртки муку, оставшуюся после того, как булочник, на которого указал человек шерифа, любезно вытолкнул гостя за порог. «Может, я попробую с ним поговорить?» — предложила Лаура. «А смысл? Думаю, результат будет тот же». Лаура огляделась вокруг и заметила нищего в грязных лохмотьях, присевшего в тени дерева. «Эй, парень!» — обратилась она к нищему, бросив несколько медяшек в его полуразвалившуюся корзинку. «Заработать хочешь?» В руке, скрытой черной из хорошо выделанной кожи перчаткой, блеснула серебряная монета. Бродяга смерил девушку в скромном черном платье оценивающим взглядом, задержавшись на богато отделанном кинжале и узком поясе, украшенном множеством блестящих золотистых прямоугольников с чеканкой. Затем посмотрел на ее спутника в замшевой куртке. «Чего надо?» — нагло спросил мальчишка. «Поговорить со старшим». «Не понял». Девушка осторожно вынула кинжал из ножен на поясе и показала мальчишке клинок, напоминающий застывший в металле язык пламени. «Теперь понял?» — с доброй улыбкой спросила она у изумленного юнца, убирая оружие обратно. «Идите за мной», — часто моргая сказал тот, кто изображал нищего на улице. Лаура быстро дала отмашку напарнику и последовала за резвым мальчуганом, который время от времени оглядывался назад, как видно проверяя, не отстали ли ведомые от него. Пройдя через лабиринты узких улочек, сначала довольно опрятных, затем все более и более дурно пахнущих, мальчишка наконец-то привел их туда, где, судя по обстановке и окружению, собирался весь городской сброд, от ученых-попрошаек и карманников до представительниц древнейшей профессии, жадно смотревших на небедную одежду пришельцев. «Стойте здесь!» — шепотом попросил их провожатый. Мальчуган с некоторой опаской подошел к столу, во главе которого сидел смуглый черноволосый мужчина без правого уха и резался в карты с друзьями. В левом ухе у него поблескивала массивная золотая серьга. Проводник протиснулся к главарю и нашептал ему что-то в уцелевшее ухо. Тот издали посмотрел на парочку и снова нагнулся к нищему, отдавая какое-то распоряжение. Лаура с Маркусом тем временем стояли в темном углу, следя за тем, чтобы их спины были прикрыты глухой стеной и как бы невзначай поглядывали в том направлении, куда убежал их проводник, то и дело ловя на себе недобрые или очень жадные взгляды местных обитателей. «Ворон зовет вас», — тихо позвал вернувшийся к ним мальчишка. «Держи, честно заработал». Лаура отдала ему обещанную серебрушку и пошла вперед. «Добрый день, уважаемый», — начала она, подойдя к нужному столу. «Руку покажи», — потребовал тот, что сидел во главе стола, просматривая раскинутые веером карты с потрепанными краями. Лаура молча сняла с изящной ручки перчатку и показала ладошку, на которой красовались татуировка с полумесяцем метка охотника. «Ну и что братству нужно от меня?» — спросил ворон, не отрываясь от игры. «В городе пропало несколько ваших подопечных. Нам хотелось бы знать подробности», — ответила Лаура, снова надев перчатку. «Мои люди, мои проблемы. Почему я должен отвечать на ваши вопросы?»
Мы желаем разобраться в причинах этих исчезновений. С каждым потерянным человеком вы теряете прибыль. Не вижу причин для беспокойства. На место одного придет десяток других. Кроме уличных бродяг, пропали дети уважаемых горожан, и рано или поздно шериф спросит за них. А я найду слова, способные убедить шерифа в нашей непричастности. Мы готовы заплатить за нужные нам сведения. Ворон, наконец, оторвался от игры и бросил взгляд на кошелек, со звоном упавший на стол. Глаза его приближенных жадно заблестели. Сам же главарь не проявил к деньгам ни малейшего интереса, но заинтересованно посмотрел на девушку. «Серебро и золото меня не интересуют, у меня его достаточно, а вот скуку развеять некому», — выдал авторитет. Услышанное заставило и Лауру, и Маркуса насторожиться, но обоим удалось это скрыть. «Говорят, ваша школа боя одна из лучших в мире», — продолжил тем временем Ворон. «Если ты, девочка, уложишь моего бойца, то я отвечу на все ваши вопросы и не возьму за это ни медяка, и даже более того, впредь вы можете рассчитывать на любую помощь в ваших делах в моем городе. Вот моя цена». «Мы не бродячий цирк, фокусы не показываем», — вежливо возразила девушка. «А здесь будет или по-моему, или вообще никак. Захочу, и вы вообще отсюда живыми не уйдете». И точно в доказательство его слов на них было направлено несколько арбалетов с разных сторон. Оба охотника стояли, как ни в чем не бывало, будто их совсем не беспокоил столь неприятный поворот событий. «Ты так уверен, что сможешь нас убить?» Улыбка на лице Лауры не предвещала ничего доброго. 6 арбалетных болтов не прибавят здоровья даже оборотню, а вы всего лишь люди, — ухмыльнулся Ворон, явно ожидая продолжения. «Как думаешь, брат, может, уважим хозяина, раз он так вежливо просит?» Обратилась она к своему спутнику, который все это время не подавал голоса, от души наслаждаясь представлением. «А почему нет?» — подал голос Маркус. «Выдвигайте вашего бойца», — согласилась девушка. Нет, так не пойдет», — Ворон покачал указательным пальцем. «Драться будешь именно ты, а не он». «А мы разве спорим, уважаемый?» — снова улыбнулась Лаура. Девушка молча повернулась к Маркусу и выдернула из ножен на его правом бедре свой меч. Несколько человек машинально отшатнулись назад, увидев длинный клинок с волнистым лезвием. «По рукам!» «Добряк, выйди вперед!» Один из игроков, чернобородый великан с узким шрамом на щеке, отложил карты и вышел из-за стола. «Проводите их в клетку!» — гаркнул авторитет. Под оглушительный гул одобрения бойцов запустили в импровизированную деревянную арену для подпольных боев и заперли калитку. «Дамы и господа, правила очень простые. Выйти из клетки может только один», — объявил главарь. Толпа снова заревела в ожидании зрелищ. Тот, кого назвали добряком, обнажил кривой палаш и оскалился, задрав оружие вверх. Лаура же раскрутила меч так, чтобы клинок выписал в воздухе сложную фигуру, а затем ловко перебросила его из руки в руку. «Хотите зрелище? Будет вам зрелище», — подумала она, принимая стойку. После команды «Бой» великан с ревом бросился на противницу. Подгадав момент, Лаура сделала шаг в сторону, вместо того, чтобы пытаться парировать очевидный удар в голову, и порезала Верзиле плечо,
неизвестно когда выхваченным из ножен кинжалом. Бугай взвыл от боли. Хитрый клинок оставил сложную кровоточащую рану. Он своем развернулся для нового удара, но тут же у него в горле обнаружилось острие меча девушки, торчащее с обратной стороны шеи. Поиграли и хватит. Лаура выдернула клинок из раны, и мертвец рухнул ей под ноги, истекая кровью. «Вы увидели все, что хотели, уважаемый?» — спросила она, вытирая оружие об одежду мертвеца и при этом стараясь не запачкать платье в растекающейся крови. «Великолепная демонстрация!» Ворон изобразил аплодисменты. «Правда, зрелища маловато. Я предупреждала, мы не гладиаторы. То, что выглядит зрелищно, в реальном бою обходится слишком дорого». «Значит, правду о вас говорят», — задумался авторитет. «Мне такие бойцы нужны. Не желаете сменить работодателя? Я щедро плачу». «Будем считать, что я этого не слышала. Условия были оговорены нами заранее. Мы ударили по рукам. Я свою часть договора выполнила. Теперь ваш черед». «Проводи их к мадам Патрине», — приказал Ворон тому же мальчишке, что привел гостей к нему. Мальчуган коротко кивнул немытой головой и увлек гостей за собой. Через некоторое время эти трое вышли на голдячий городской рынок. Проводник уверенно направился к яркому шатру, из которого выходили одни люди и тут же заходили другие. Таких обычно обитают базарные гадалки или заклинатели духов. «Издеваешься?» — спросил провожатого Маркус, поняв, куда тот их ведет. «Мадам Патрина много знает», — с умным видом заявил мальчуган. «А мне-то же интересно», — неожиданно поддержала его Лаура. Отстояв небольшую очередь, пара охотников вошла в шатер, в котором сидела темноволосая женщина непонятного возраста в длинной цветастой юбке со слишком пронзительным для обычной шарлатанки взглядом. Мальчик-проводник тем временем исчез, как видно, посчитав свою миссию выполненной. «Проходите», — сказала хозяйка шатра после затянувшейся паузы. «Хотите узнать свое будущее?» «Брось комедию ломать, Донатус!» Маркус сложил руки на груди. «Ты же сразу поняла, кто мы!» Лаура, усевшаяся напротив гадалки на красивом ковре, сукоризной посмотрела на спутника. «И что?» — спросила гадалка, глядя прямо в разноцветные глаза. «К пропаже людей я точно не причастна, если тебя это интересует». «Интересует? Нам сказали, ты что-то об этом знаешь». «Простите его», — вставила Лаура, — «он не слишком хорошо знаком с этикетом». «Я заметила», — мадам Патрина улыбнулась. «Да ты присаживайся, золотой. Пусть ноги отдохнут». Он секунду поколебался, а затем принял предложение хозяйки и сел рядом с названной сестрой. «Тяни карту». Маркус опустил травленный клинок своего кинжала в кувшин с перекисшим молоком, источавший крайне неприятный запах. Это испортившееся молоко еще не успели вылить. Внешний вид и запах жижи, которую молоком уже назвать язык бы не повернулся, явно указывал на то, что содержимому этого кувшина исполнился не первый месяц. Но хозяин лавки клятвенно заверял посетителей, что это сегодняшний надой. После нескольких плавных кругов клинок вспыхнул ярким синим пламенем. Пламя тут же перекинулось на жижу, которая, по идее, гореть никак не могла. «Твою ж!» Он инстинктивно дернул на себя руку, хотя пламя даже не думало обжигать. «Значит, ведьма поработала», — констатировала Лаура, — «а ты не верил». «Ну, не привык я верить базарным гадалкам».
— оправдывался Маркус, убирая уже потухший кинжал в ножны. Огонь в кувшине тоже исчез без следа, а неприятного вида жижа с гнилым запахом снова стала обычным молоком. «Так, надо уходить, пока хозяин не поднял тревогу, а то сами под раздачу попадем», — сказала девушка, накрывая сосуд. «Сюда!» — она вспомнила слова гадалки и выбрала направление. «Да, теперь слова гадалки обретают смысл», — тихо размышлял Маркус, шагая по городскому рынку. «Добавь сюда завораживающее пение лунной ночью, о котором она говорила. Ничего не напоминает? Ведьмины песни? В городе все одно к одному, как по учебнику. Значит, где-то здесь собирается шабаш. Но зачем так, в наглую? Последний раз такое было 700 лет назад». «Вудирская резня», — понимающе кивнула Лаура. «Ключевое слово — резня. Братья тогда вырезали весь клан, устроивший шабаш, и уничтожили их гримуары. Не осталось никого, кто практиковал бы такое. Значит, твари осмелели, надо доложить старейшинам». «Не надо, сами справимся. Это же такой шанс!» — змеем-искусителем прошипел Маркус. Охотники все еще шли по рынку. «Ты что мне принесла?» — разорялся какой-то торгаш впереди. «Я просил свежие яйца, зачем мне твоя тухлятина? Кто за это платить будет?» «Простите, мистер Крейг, я не понимаю, как такое возможно. Клянусь вам, яйца были самые свежие», — отвечал ему испуганный девичий голосок. «Что мне твои клятвы?» — торгаш ударил девочку лет 10 с такой силой, что у той выступила кровь на губах. Взбешенный торгаш поднял руку для повторного удара, но крепкая рука в кожаной перчатке схватила его за запястье. Лаура подала заплаканной девчушке, лицо которой видела в хрустальном шаре мадам Патрины, белый платок с чуть заметной белой же вышивкой по контуру. «В чем дело?» — спросил Маркус. Он не спешил отпускать руку того, кого назвали мистером Крейгом. «Отпусти!» — Крейг попытался вырвать руку, но безуспешно. «Любезный, кажется, я задал вопрос, извольте ответить». «Мой заказ испорчен, а его ждет один важный человек. Моей репутации конец». «Репутация — дело наживное», — отпустил его руку Маркус. «Зачем же вымещать эмоции на ни в чем не повинной девушке? Такое поведение недостойно мужчины». «Прошу простить меня, господин», — затараторил торгаш, разглядев одежду своего собеседника. «Спасибо». Миловидная девочка, губа которой уже порядком поджила, вернула приятно пахнувший платок хозяйке. Заглянув в ее темные глаза, Лаура увидела страшные картины возмездия своему обидчику. Вот она вспарывает ему брюхо огромным ножом, а вот выкалывает глаза раскаленным прутом и вырезает язык. Ужаснувшись увиденным, Лаура не стала досматривать экзекуцию. Но увиденного было более чем достаточно, чтобы прийти к выводу, что это далеко не первый случай рукоприкладства со стороны довольно гнусного вида торгаша. Маркус посмотрел на спутницу, поднимающуюся во весь рост. Та чуть заметно кивнула, он достал пару монет и положил на прилавок. «Я покупаю все, что испортилось». «Ну, господин», — попытался возразить что-то торгаш, глядя на недельную выручку, но, уткнувшись в пару разноцветных глаз, мгновенно заткнулся, сгреб монеты в руку и исчез за прилавком. Лаура и Маркус зашли в ближайшую корчму и заняли пустующий столик в самом темном углу, заказав сыра, хлеба и вина. «Ты метку на нее повесила?» — тихо спросил Маркус, подавшись вперед. «Угу», — кивнула Лаура. «Я видел планы этой девочки. Ужас, но для Маланданти хороший кандидат. Злобы в ней хоть отбавляй. Задатки к магии неплохие. Тут ничего не скажешь, жалко будет убивать».
Симпатичная разносчица выставила на стол сыр, вино и хлеб. Маркус разлил по глиняным бокалам разбавленный виноградный напиток. «Если она станет одной из этих тварей, я убью ее без тени сожаления». Маркус взял с тарелки кусок мягкого белого сыра и отправил в рот. «Если успеем до того, как девочка пройдет ритуал, возможны варианты. Но жизни людей в приоритете». «Сама знаю, но на душе все одно как-то паршиво». Девушка одним махом опустошила свой бокал и закусила. Убивать детей ей еще не приходилось. «Да не трясись ты, мне самому не по себе от такой мысли», — признался он. Допил вино и заново наполнил опустевшую посуду. «Я бы с радостью искалечил этого торгаша, который своим скотством пополняет их ряды. Да устав не велит». Отдохнув пару-тройку часов, охотники вернулись в дом шерифа. Переоделись в удобные неприметные костюмы, дополнили одеяние черными плащами с вышивкой на плечах, вооружились и, дождавшись заката, разделились. Лаура направилась за девочкой, на которую заранее поставила специальную метку, а Маркус поднялся на крышу старого городского собора, украшенного горгульями, стал рядом одной из каменных статуй и любовался закатом. Едва солнце окончательно исчезло где-то за горизонтом, а на небе показались первые звезды, каменное изваяние в виде большого крылатого рогатого существа ожило, медленно расправило перепончатые крылья и передернулось. Каменная оболочка сменилась морщинистой кожей, покрытой короткой жесткой шерстью. Почувствовав чье-то присутствие, довольно жуткого вида существо обернулось, блеснув желтыми глазами, позволяющими ему без труда видеть в темноте. «Добрый вечер, защитник», — сказал Маркус, отступив немного в сторону, чтобы расправленные крылья горгульи случайно не задели его. «И тебе доброго здоровья, Бенанданти», — вполне человеческим голосом, пусть и немного грубоватым, ответило существо. «Будешь?» Маркус повертел в руке большое красное яблоко. «Благодарю», — его собеседник взял угощение, крепкой когтистой лапой, не сильно отличавшейся от человеческой руки, и принялся не спеша жевать фрукт. «Ты прибыл вовремя». «Что можешь сказать?» «Зачарованная флейта». «Флейта? Не голос?» «Нет, похоже, но нет. Люди ее слышат и бредут, как мотыльки на свет». «Интересно, а вы?» Маркус посмотрел на остальных оживших истуканов. «А нас этот звук парализует», — ответила одна из соборных горгулей, судя по голосу, девушка. «Все видим, все понимаем, а пошевелиться не можем. У, ведьмы проклятые!» «Люди шли к вон тем холмам», — сказал крылатый с яблоком, указывая направление. «Все шли сами». «Не все», — включился третий собеседник. «Молодого священника увела какая-то женщина. Я как раз тот участок облетал, увидел ее. Еле спасся». «Описать ее можешь?» — заинтересовался Маркус. «А чего ее описывать? Высокая, волосы светлые, одета богато, и злющая, как черт». «Не накликай!» — пресек болтуна старший. Тот сразу прикрыл лапами рот. «Ясно». Маркус посмотрел на звезды. По его подсчетам, до начала оставалось чуть больше часа. «Друзья мои, а как насчет прогуляться и преподать урок ведьмам?» «Я бы с радостью», — сказал старший, отправляя яблочный хвостик в полет. «Они должны ответить за все. Но после того, что с нами сделала эта проклятая флейта,
Я не уверен, что мы сможем к ним приблизиться. Они могут нас усыпить, и мы разобьемся. Или того хуже, заколдуют, и мы перекинемся на их сторону. Да, обычно вам почти все их шалости по барабану, задумчиво сказал охотник, постукивая пальцем по подбородку. Но эту проблему можно решить. Он прикрыл губы рукой в перчатке и начал бормотать что-то неразборчивое. Когда он закончил, на черной коже перчатки тусклым синим светом горел замкнутый контур изломанной под разными углами непрерывной линии. «Все, кто пойдет со мной, подставляйте грудь», — объявил Маркус. Старший, который стоял ближе всех, с готовностью подставил волосатую грудь и кивнул. Маркус с силой впечатал светящийся знак туда, где у человека било сердце, и тут же скривился от боли. Через пару мгновений он убрал руки. На груди существа отпечаталась такая же фигура, а через секунду печать впиталась в кожу, точно вода в губку. Крылатый защитник собора почувствовал невероятный прилив сил. «Хорошо!» — выдохнул он. В окнах дома торгаша зажглись огоньки. Неподалеку от дома притаилась нищенка в перепачканном до невозможности плаще, капюшон которого надежно скрывал, несомненно, уродливое лицо. Так мог подумать случайный прохожий, мельком взглянув на фигурку в черной от грязи протянутой рукой. По городу стал разноситься странный, завораживающий звук, одновременно напоминавший и тихое женское пение, к слову, весьма мелодичное, и звуки флейты в руках искусного музыканта. Мистер Крейг вышел из дома, как послушная кукла, держа перед собой потрепанный фонарь со свечой. На его лице не было ни малейших признаков разума. Вслед за ним шла девочка, с которой он еще днем ссорился на рынке. Она огляделась по сторонам, в упор не замечая грязную нищенку, вместо которой видела лишь пустое место. «Отлично», — подумала Лаура, глядя одаренной прямо в глаза. «Давай веди меня к своей наставнице, ну...» Убедившись, что чужих глаз нет, девочка пошла по узкой улочке вслед за мужчиной с фонарем. На выходе из города, когда завораживающая музыка постепенно стихла, их встретила красивая женщина среднего возраста, забрала у куклоподобного торгаша его фонарь и стукнула его рукой по лбу, шепнув при этом нечто неразборчивое. Пару мгновений спустя тот, кого некогда звали мистером Крейгом, обернулся в пепельно-серого рогатого козла. Затем ведьма подошла к девочке и повесила ей на шею какую-то деревяшку, от которой за версту разила мерзостью. Так никем и не замеченная Лаура аж скривилась от неприятных ощущений. «Ну и тварь!» — поморщилась она, глядя на истинный облик ведьмы, ее суть, скрытую от глаз под простой человеческой оболочкой из плоти и крови, имеющий, к слову, довольно привлекательный вид. А зрелище было то еще: изъеденное язвами лицо, гнилые зубы, крючковатые когтистые лапы и глаза желтые с узкими вертикальными зрачками, как у кошки, с каким-то неестественно ярким блеском. Когда их взгляды пересеклись, Лаура инстинктивно схватилась за серебряный медальон на изящной цепочке. Ведьма, как и все ей подобные на месте девушки, видела пустое место, но все же нечто неладное почуяла. Она насторожилась, но быстро успокоилась. Секунду спустя странная процессия продолжила путь к холмам, за которые, казалось, совсем недавно закатилось солнце, и где уже разгорались большие костры.
Яркое пламя, несколько высоких костров, разведенных вокруг большого плоского камня, покрытого довольно неуклюжей резьбой и, судя по свежим следам крови, служившего жертвенником, озаряло поляну на вершине холма. Примерно дюжина женщин поочередно выводили из импровизированного загона одно животное, начиная с козла или барана и заканчивая свиньей или петухом, и перерезали ему горло ритуальным ножом, окропляя кровью камень. В какой-то момент Лаура с ужасом осознала, что каждое жертвенное животное еще совсем недавно было человеком. Девушка в ярости выхватила меч и отточенным ударом зарубила ту, что вела к камню очередную жертву. По телу прошел сильный зуд, отхлынувший в охотницу силы только что убитой ведьмы. На глаза вспыхнули синим светом, хитрый клинок окутал холодный огонь, мгновенно убрав с него следы крови. На вой убитой ведьмы тут же слетелись подружки, одна из которых попыталась порезать Лауру со спины своими острыми когтями. Когти скользнули по черной ткани плаща, не нанеся последнему никакого вреда, а в следующее мгновение пламявидный кинжал с легкостью вошел под челюсть когтистой твари, вспыхнув синим огнем. В следующий момент падающее уже безжизненное тело заставило потерять равновесие еще двух ведьм, так и норовящих броситься на девушку, из глаз которой даже и не думало уходить яркое синее свечение. Сейчас в ее жилах плескалась сила всех убитых ведьм, и чем больше она убивала, тем сильнее становилась. Но даже при таких условиях справиться с той толпой, которая сейчас скалила на нее свои гнилые зубы, шансов почти не было. Подумать об этом она не успела, потому что с неба спустилась пятерка крылатых монстров, один из которых при посадке выпустил из лап Маркуса, и тут же принялся кромсать тех ведьм, до которых мог дотянуться. Маркус, в свою очередь, тоже записал на свой счет несколько ведьм, прикрывая боевую подругу, прорывающуюся к жертвеннику, к которому уже подвели серого козла и девочку с рынка. Охотник принял на себя очередную порцию черных заклинаний, ожидаемо не возымевших на него должного действия и мгновенно рассыпавшихся черным, едко пахнущим дымом, и отправил в ближайший костер молодую ведьмочку, столь неосторожно налетевшую на него в попытке пустить охотнику кровь. Но перед этим его коварный клинок успел здорово порезать ее симпатичное личико и забрать силу. Наставница успела вручить девчонке ритуальный нож из черного, как ночь, обсидиана за секунду до того, как ее саму насквозь пронзил охваченный синим пламенем клинок. На жертвенном камне вместо животного лежал связанный молодой парень в одежде клирика, по всей видимости, уже смирившийся со своей участью, так как сопротивляться он даже не пытался. Отбросив безжизненное тело ведьмы, Маркус принялся разрезать путы своим кинжалом. «Эй, парень, ты меня слышишь?» — громко спросил охотник, глядя ему в глаза. «Как тебя зовут, помнишь?» «Николас», — неуверенно сказал парень, понемногу приходя в себя. «Меня зовут Николас». «Отлично, как себя чувствуешь? Ничего не болит?» «Нет», — отвечал тот, часто хлопая глазами и оглядываясь по сторонам. «Сам встать сможешь?» «Да, наверное». «Давай присядем для начала. Вот так, потихоньку, не спешим. Смотри на меня». Маркус пощелкал пальцами, привлекая внимание. «Сколько пальцев видишь?» «4». Голос Николаса уже звучал уверенней. «Молодец. А теперь давай, вставай осторожненько. Лаура, принимай». «Воды. Можно воды?» «Пойдем», — сказала Лаура, поддерживая молодого человека. Маркус подошел к застывшей, как столб, девочке с обсидиановым кинжалом в руках.
Не бойся, все уже закончилось. Он присел на корточки и успокаивающе погладил ее по плечу. Тебя как зовут? Вместо ответа девочка взмахнула кинжалом, целясь перерезать ему горло. Он успел отклониться назад, но в следующее мгновение острые, как сталь, когти на второй руке девочки вспороли ему живот. Охотник закричал от боли и рухнул на колени, не в силах ничего предпринять. Подбежавшая на крик Лаура всадила преобразившейся девочке кинжал между лопаток. «Помогите, скорее!» — крикнула она, пытаясь зажать рану названного брата и беззвучно проговаривая слова, от которых татуировка на испачканной кровью ладони тускло засветилась. Небо тем временем стремительно светлело. Близился рассвет.